прицепились ко мне. Во-первых, убирают. Не надо мне руками трогать. А рулет сколько? что ты бежишь? Телефон я, я на просто не душаю. Почему? Лесковый патруль. Ну и что? Ну и что? Проверка документов. Лет сколько? У вас нет полномочий, что-то у меня проверять. Что, такое? Что такое? Добрый Телекамеру раз. выключаем, во-первых. Это оборона. Это не телекамера. Я себя снимаю. Вот противник полиции. Ну, да хорошо. есть у вас? Еще посвечивает вашу особу. А у вас есть документы? У меня на Е. Можно посмотреть? Хорошо. Вот ласка. можно обратно? Капитан полиции Шербаков Александр Викторович. Темнейший офицер полиции. А обратно можно? Что а там у вас? согласно 11.37. А? Постановление Кабмина. А что смешного а я там? сказал? Чего вы смеетесь? А потом постановка. Смотрите, а постановка. Смотрите. Ползакона ну... ну, А где, где удостоверение? Согласно постановлению кабина, а которое уполномачивает вас на то, чтобы меня э, проверять. Ну, где, где ваше удостоверение а полиции? Нет, это, это не посвящение. Это ваш пропуск. Он есть 100... закон Украины он есть... Полиции, нет, нет. 18, пункт 3. Давайте, а либо я, ра... я, я разговариваю с полицией. полицией. Полиция имеет право проверять документы у громадян. Зачем вы меня перебиваете? Я не перебиваю, я говорю, как оно есть по закону. Смотрите, согласно постановлению 11.37. Открывайте. Я его наизусть знаю, я его читал много раз. У вас э, не удостоверение, у вас пропуск на работу. А удостоверение, на нем написано. Э, удостоверение. Понимаете разницу? Россию по Посв... да по дает вам полноважение проверяют там громадян или особ или еще ну, у вас нету по здесь написано капслоком у вас полиция по здесь слова и близко нет да. понимаете значит это у вас нет полноважения нет вставил. это не старый, старый. нет это есть постанова кабмина я еще вставил. раз повторяю 11.37. Открываем, ставим. да я не буду открывать потому что я его не изучил вы не знаете вы не знаете нет. Чтобы полицейский мог проверить гражданина или, или лицо. Или лицо. 32-я статья э, законов Украины о национальной полиции. Нет. Статья 18 пункта этого незаконного. У него повинно будет повноважение. Я тебе говорю еще раз. 32-я статья законов Украины о национальной полиции. Не надо мне тыкать. Украины, не надо мне тыкать. А, давай, не надо мне 11. Постановление Кабинета Министров. 11.37. Как должно выглядеть посвящение полицейского, дающее ему полноважение. Смотрите, написано посвящение. Вот, вы уже uh -huh. пролистали образец. Вот так выглядит посвящение. А у вас, э, то, что вы мне показали, это выдается студентам, там, как пропуск на работу. Смотри. Тем, кто... Да, противники органе выполнавшей влады. Но вы виконавча виконавча влада. Служба. Нет, это не выполнавшей А вы кто? Вы орган судовой влады, законодавчей или чи... чи виконавчої? Вы выконавшая влада, вы же себя как полицейский. Значит, у вас должны быть владные полноважения. Они регламентируются данным законом. Данной постановой вернее, Вашей же внутренней постановой. No. Вы, ж, вы ж, ваш э, законодатель э, Кабмин, правильно? Ну, да. Ну. Министерство МВС. Нет. Его работу регламентирует Кабинет no. Министра Украины своими постановлениями. No. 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 И он вам прописал, как должно выглядеть ваше посвящение, чтобы вы имели власть и Правильно? He's Нет. Я на вопросы не отвечаю. Я на вопросы а не отвечаю. ТЦК это... ТЦК нету никакого документы. Висковый стан не подписан президентом Украины. Вы не имеете права. Нет. Покажите, пожалуйста, ваше удостоверение. Покажите ваше удостоверение. Я не буду выполнять... Я не на камеру. Я даже видели полицейского не снимал. Закон Украины о правопорядке... Хотя я не считаю, что это полицейский... А кто? Висковый, висковый, да. висковый какой-то. Нет, это просто человек в черной форме, как и вы в зеленый. Ваш да, ваш то, висковый а не Я пары, не я не умный. Не а Потому у меня -то тоже нет, у меня рука. у меня тоже может быть пистолетом газовый покажите. либо любой. Нет, Покажи. Шо, Покажи. что покажите. Но я могу лицензию получить и носить с собой пистолет. Мне Получите. ничего не ограничивает. Получите. Нет. Вас зачем мне что-то получать? Нет. Вас ограничивают. Нет, я я могу иметь я имею законное право носить огнестрельное, э, вернее газовое, Нет. газовое Нет. оружие. Нет. Но у нас есть законодательство, которое регламентирует да. это. Которое регламентирует МВС Украины. Да. Да. А как там же незаконное формирование? Ну вот незаконное. Это незаконная незаконное формирование. И полиция же незаконная. Тогда, получается. Ну получается по морскому праву все работают. оферт на тростовые э, отношения. Да, ну может быть и так. Пап. Паспорт сколько лет? Я. скажи, пожалуйста. Я, извините, не отвечаю на вопросы. На любой. Поехали, у меня нервы не хватит. Всего доброго. Говорит, дебилый кусок, не видно, что малолетка обоссана. Ну да. Иду, кстати, по Пушкинской. Центр города, 7 утра, и вышел на прогулку, решил посмотреть, подышать воздухом посмотрел.